Сегодня научу вас, как избавиться от надоедливого кашля после простуды. Нам поможет чудесная точка на шее, сбоку, на уровне самой выступающей части щитовидного хряща или КДК. Мягко давим подушечками пальцев туда, где находим зону пульсации. Чуть-чуть смещаем в сторону мышцу. Обратите внимание, подушечками пальцев. Длина ваших ногтей не играет никакой роли. Мягко, это значит без боли. Подавили несколько раз с одной стороны, подавили несколько раз с другой стороны. И повторяем в течение дня 4-5 раз. Кашель быстро и гарантированно пройдет без таблеток.